Хочу проповедовать на такую тему. Вы знаете, когда мы с вами учимся и слушаем такие слова ободрения и слова наставления, как мы с вами слышали на этой неделе, очень часто, зачастую, мы принимаем решение, и что мы будем это практиковать, мы будем что-то делать. И, когда ободрение идет и вдохновление идет, мы сразу суеминутно можем быть воодушевленным, решительным, что я что-то буду делать, да, все, я меняю свой образ жизни или что-то такое делаю. А потом, как мы все обнаруживаем, наверное, это с вами не было, может быть, только это со мной было. Вы начинаете забывать и замечаете, что, слушай, что-то это заходит в задний план, на задний план, а какие-то уже другие вопросы выплывают на первый план, и другие какие-то вопросы, что-то ты уже забыл, то, что ты обещал, или еще где-то там есть, но уже не в активном сознании, а это уже больше подсознание. Ты уже говоришь, завтра сделаю, послезавтра сделаю, когда-нибудь, возможности еще нет, придет время. Это вот типа такой самообман такие бывает у людей. Большинство людей тоже, которые пришли в церковь, покаялись, начали служить Богу, или пережили прикосновение, или которые поняли, что Бог хочет спасать, и им надо идти в церковь. Я вам скажу, то же самое зачастую людей уводит от Бога. Это называется какой-то дух, это по-английски я помню слово, но по-русски я не знаю, как это называется. Procrastination. Может, кто-то есть переводчик. Procrastination. Кто-то понимает, что это слово значит? Да, это сложное слово. По-русски тоже. Вот затяжной такой дух. Затяжное слово такое, может быть, какое-то есть. Затяжной. Когда ты говоришь, завтра сделаю, завтра сделаю. Откладывать в долгий ящик. Но не совсем. Я имею в виду, когда ты не откладываешь в долгий ящик, что, я когда-нибудь сделаю. А ты очень делаешь. Завтра, я сделаю, я не откладываю. Я сделаю сегодня. Не сегодня, завтра сделаю. То есть постоянно такое. Я тоже, по-моему, по-русски нет такого слова. Я не знаю, может быть, есть, но... Да, мы пролонгируем это чуть-чуть. Но это как становится хронически. Когда это становится хронически, это называем procrastination на английском. И это почти все страдают от этого. И я хочу вам сказать, что большинство людей, которые не добиваются успехами в жизни, очень, большая вероятность, что именно из-за этой проблемы, из-за этой болезни. Потому что нет решительности до конца, нет агрессивной хватки, что все, принимаю решение и не убавляться, не убавляюсь в решение. Я сделаю. Я сделаю. Все. И если вы увидите людей, которые что-то добиваются в жизни, и к чему-то пришли, вы посмотрите, как это называется, сравнительности их посвящения, решения и их хватка, это что я сделаю. И люди, которые умеют довести их решение до конца, они большинством, 80% своем, именно те, которые действительно становятся кем-то в жизни. Именно те, которые умеют сокращать это расстояние между решением и реальным действием, которые побыстрее его делают, которые говорят, сделаю, и не допускают это пролонгации. Именно они больше всего и состоятся в жизни. Как это вам сказать по-русски? Но понятно, да, то, что я пытаюсь сказать. Да? Это есть коэффициент. Если ваш коэффициент вашего решения очень большой в отношении действия, тогда у вас большая вероятность, что вы будете одним из 10
или 20% самых успешных людей в мире. Вот люди, которые имеют затяжные пролонгации в коэффициенте их решения и действия, и мгновенное действие, то у них вот они опускаются ниже 20% успешных людей. Они могут вообще ничего не добиваться, они вообще могут упасть, они могут вообще ничего, они могут то, что они могли бы добиться за год или за 10 лет, они могут это протянуть на всю жизнь или и не состояться вообще. Вот большинство мира, людей в мире, не потому что они не умные, не потому что у них хорошие идеи не приходят, не потому что они не способны, но вот у них не хватает решительности, решительного действия. У них не хватает, то, что мы называем хваткой. У них не хватает агрессия внутренняя, которая служит как мотор и двигает, и проталкивает их, что нет, если я это уже сказал, я сделаю. Вот, вы увидите, что большинство людей, 80 и 90% людей, которые становятся людьми, которые правят миром, которые становятся миллионерами, бизнесменами, вот у них есть вот эта позитивная агрессия внутренняя. И эта агрессия, это как мотор, который толкает их, и благодаря этому, напорности, или как мы говорим, напоре и настырности, это, вот им удается сокращать коэффициент этого, решения и действия. Вот если по математически мы возьмем коэффициент, да, решение, скажем, человек, который быстро принимает решение, и подтверждает делом быстро, почти нету человека, у которого 100% коэффициента. Почти нету такого человека. У всех нас есть слабость, у всех людей есть слабость в этом плане. Но самые эффективные люди, у них коэффициент, можно сказать, 2, может быть, 3, или 2 к 4, 2 к 5. То есть они приняли решение, и есть вероятность, что они сделают. К 3 это самые эффективные, или к 4, или к 5. А вот люди, которые не делают, они принимают решение, скажем, это решение 2, а коэффициент, что они это делают 10 или 20 некоторые, или 8, то 50 на 50. Но хотят делать, у них решение было принято, но вот довести его до конца мало кому удается. Серьезно. Это еще на английском есть слово такое, называется momentum. Momentum – это сила, momentum, или как momentum – это сила, которая напористности, которая позволяет тебе обновлять свое решение. Но не позволит этому решению угасаться. И это моментум, это то, что дает тебе постоянное возбуждение и постоянный такой толчок. Вы понимаете меня, да? Вот это толчок очень часто, внутренний толчок, очень часто у многих людей не хватает. И я хочу вам сказать, особенно у нас здесь, не в миру, порой это есть у людей, потому что некоторые люди ищут своего, или некоторые люди амбициозные, некоторые люди ищут карьеризм, особенно в церкви у нас. Когда мы уже приходим к Богу, очень часто снижается это уровень напористности и упорства и амбициозности, потому что мы думаем, чего мне? Потому что мы не хотим для себя уже своего, уже не ищем, и мы думаем, уже, значит, не надо ничего искать. Нет, разница есть между добиваться деньги для себя, прославить себя, или добиваться деньгами или успех ради того, чтобы прославить Бога. Поэтому, наоборот, у нас должно быть напорство, и это самое намного усиливаться больше, потому что сейчас мы уже не ради себя это делаем, а мы хотим ради Бога добиваться этим успехом. Кто-нибудь слушает меня или нет?
Вот. И о чем я хочу сегодня проповедовать? Как снизить вот этого коэффициента? Если у вас коэффициент решения и действия 2 к 10, допустим, да, то как его снизить так, чтобы хотя бы было 2 к 5, к 4, что будет у вас большая вероятность, что если я принимал решение, особенно на этой неделе мы приняли решение, что мы что-то сделаем, я хочу, допустим, инвестировать, я хочу, допустим, найти изначальный капитал. Может быть, я хочу что-то делать со своей квартирой. Или я хочу, наоборот, приобретать знания, учиться больше, что делать в этом направлении. Как понять вообще, что вы приняли какое-то, вероятно, вы какое-то решение приняли на этой неделе. Теперь вопрос заключается в том, чтобы это не терять. Что делать, чтобы не терять то решение, которое мы всегда принимаем? Что делать, чтобы, когда мы принимаем решение, мы действительно могли его довести до конца? У меня жена часто говорит, что у меня это уже чересчур. Потому что я говорю, ты так относишься к семье, или если я принимал решение в отношении чего-то, я очень прилагаю усилия, чтобы его не забыть, и чтобы обязательно его добивать. Поэтому я себя часто называю фанатом. Поэтому я думаю, что есть положительное в этом. Поэтому Иисус говорит, если вы скажете да, пускай будет да. Если вы скажете нет, пускай будет нет. Вообще-то, это проблема, когда есть большой разрыв между словом и делом. Или между решением. Но тут вроде бы ты не врешь никому, да? Ты не обманываешь никого. Но я считаю, что это, когда человек обманывает себя тоже, это тоже проблема. Хотя ты вроде бы не имеешь обязанности, да? Не перед кем. Мы обычно стараемся, когда это имеет отношение к кому-то, что-то делать. Потому что мы дали слово, мы стараемся прилагать усилия, чтобы это слово исполнить. А когда мы даем себе слово, мы говорим, не получилось, мы часто иногда допускаем слабинку в отношении себе, что не получилось, я же сам, потом в следующий раз. А я думаю, все это начинается с самого себя. И это называется самодисциплиной. И когда человек и берет ответственность перед самим собой, это тоже уже тогда будет легче тебе держать ответственность перед другими людьми также. Кто из вас видел мою книгу новую «Грех без ответственности»? Мало даже, кто даже в курсе, да, что такая книга, и кто видел. Я не вижу рук. Вы знаете, эта книга поможет очень сильно победить не только ответственность перед другими людьми на работе, а сам себе вообще сделать ответственным человеком. Просто само себе делать. Я написал эту книгу специально. Даже не для церкви, как для Украины. Как для государства я написал эту книгу. Чтобы действительно мы победили вот это порог, который часто. Вот, но что, как нам вот повесить или сохранить упорство или настырности довести дело до конца? Как нам уменьшить коэффициента решения и действия? Я хочу вам подсказать и дать некоторые подсказки такие, некоторые помощи. Можно сегодня, нет? Во-первых, когда вы принимаете решение что-нибудь делать, вам надо обязательно окружить себе, или лучше сказать, лучше окружить себе что-то, чтобы напоминало вам постоянно об этом вашем решении, об этой вашей решении. То есть найти объекты напоминания. Или найдите связующие объекты с тем решением, которое вы приняли. Допустим, если вы приняли решение идти в гости кому-то или идти куда-то поздравить, если у вас есть приглашение, поставьте это приглашение где-то, где вы можете его видеть. Или напишите это в вашем дневнике. Или поставьте фотографию этого человека возле вас где-то. Или что-то такое, надо что-то, которое могло бы вас напоминать об этом вашем решении.
Или по-другому, можно другой пример. Вы приняли решение стать миллионером, потому что вы эту книгу, это учение слышали, и вы не хотите, чтобы оно забылось, вы не хотите, чтобы вы пропустили это. Так что делать? Тогда тут же делайте какой-то шаг, чтобы приобретать эту кассету. Возьмите эту кассету побыстрее. Слушайте второй пункт. Примите решение слушать эти кассеты. Чтобы его не поставить где-то, чтобы не забыть, положите его в вашей сумке, допустим, где вы будете его каждый день видеть, пока вы его не будете слушать. Или в машине. Или возле постели, если у вас там магнитофон есть. Или даже если нет магнитофона, положите там. И пока вы будете его видеть и смотреть, вы будете напоминать себе, что я еще его не слышал. Я должен слышать. Третье, что можно делать. Можно планировать свой отпуск. Или выходной. Допустим, будет суббота-воскресенье. Планировать, что все. Я беру от семьи, или от детей, или от работы один день. Субботу, допустим, или какой-то день, который у вас свободный. Я беру этот день для того сугубо, чтобы работать над собой по этому решению. Если я хочу слушать эту кассету, а у меня не получается слушать их. Вы знаете, что если вы будете слушать по одному, оно не складывается, то есть забивается. Хочется, чтобы все слушать одновременно. Поэтому вы примите решение, что все. В субботу я ухожу, или закрываюсь, или просто делаю себе такое уединение типа. И вы берете все эти 5 кассет, и 5 часов вы закрываете себе в комнате, и вы слушаете, конспектируете, и молитесь. В это время идеи какие-то будут приходить к вам, и вы пишете эти идеи, подсказки от Бога приходят к вам, вы пишете их, вы порядочите, вы упорядочиваете, это ваше решение. И потому что после решения должны быть программа, план, стратегии, а это просто на ходу не часто приходит, на ходу. Поэтому, чтобы это все упорядочить, нужно набирать больше знаний, либо книги какие-то, и эти кассеты, и уединиться очень желательно. Где-то там побить, чтобы думать побольше, чтобы свежая голова была, чтобы свежие мысли заходили в голову, чтобы воздух, чтобы молитва, чтобы Дух Святой говорит, чтобы молиться. То есть надо напоминать себе, надо сделать это вообще как каждый день, каждодневное что-то. Поставьте себе в таких рамках или окружите себе такие объекты, которые будут вам каждый день, подчеркните слово каждый день напоминать об этой вашей цели, об этом вашем стремлении. И желательно тоже напоминать себе, чем-то напоминать себе об этой вашей цели каждый день, не только действиями, но и мысленно, и делами. Что имеется в виду мысленно? Или абстрактно? И абстрактно, и конкретно. Что имеется в виду абстрактно? Каждый день желательно вам напоминать себе это через молитву. Молиться относительно той цели, которую вы ставите перед собой. Вы молитесь: Господь, помоги мне, дай мне мудрость. Когда вы молитесь о чем-то постоянно, она напоминает о себе автоматически. То есть молитвенно можно это делать. Так? И помимо, можно это делать тоже через размышление. Размышлениями. Думайте об этом. Потому что пока вы размышляете на каком-то вопросе, так мысли приходят к вам. Стратегии приходят к вам. Новые какие-то рождаются направления. Тактики, методы рождаются. Подсказка Бога приходит к вам. Почему важно, чтобы уединяться? Вам нужно время, всем нам нужно время, чтобы размышляться о том решении, которое мы приняли. Думать вообще-то это определенное упражнение. Умение думать, умение размышлять о чем-то, это большой плюс. Это большое, потому что через размышление приходит новизны. Через размышление именно приходит откровение. Допустим, если вы посмотрите Иисус Навин,
Книга Иисуса Навина, 1 глава, 8 стих. Очень интересные слова там сказано. Потому что через размышление мы не только напоминаем себе, мы еще и обогащаем это решение. Мы обогащаем себя. Иисус Навин 1:8 написано: да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь. Поучайся, да? Читай день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен. Видите, когда ты напоминаешь себя через чтение, через размышление, тогда ты будешь успешен во всех путях твоих и будешь поступать благоразумно. Через напоминание, чтение, размышление, ты будешь успешен. Мало людей вы сможете найти, кто действительно успешный, если он не напоминает, если он не работает над своим решением вот таким образом. Аввакум 2 глава, 2-3 стихи, там написано: вот, видение, которое ты получил, которое Бог тебе дал, напиши его 8 крижали, напиши это видение. Почему нужно писать? Вообще, почему мы пишем что-то? Не просто для галочки, а чтобы мы напоминали себе. Во-первых, когда ты пишешь, уже запоминаешь больше. Во-вторых, когда ты писал, ты можешь пойти обратно и считать. То есть это способ тоже прикасаться. Этим самым вы можете прикасаться к этому вашему решению, к этому вашему видению, к этой вашей цели. Каждый день, когда вы захотите. И это напоминает вам, к чему вам стремиться. Это понятно или нет? Следующее, что нужно делать, есть, чтобы не потерять желание, чтобы не потерять огня, чтобы не потерять вот это побуждение, вдохновение идти вперед, достигать цели. Важно вам каждый день что-то делать в направлении этой цели. То есть начните исполнять, как-нибудь, как получится. Начните делать что-то конкретное. Начните, допустим, вы хотите закончить институт, начните, если даже у вас нет возможности может быть, поступить или поступать, начните информацию от тебя разыскивать, начните исследовать это дело, начните разговаривать с людьми, но не успокаивайся. В день, чтобы что-то чего-то еще не сделал в отношении этой цели. Если вы хотите достигать цели, уметь достигать цели, надо что-то конкретно делать. Допустим, если вы хотите быть хорошим верующим, хорошим христианином или проповедником, надо каждый день читать Библию. Каждый день молиться, каждый день искать Бога. Этим самым вы делаете, всяким вашим действием вы приближаетесь к Богу. Но к вашей цели еще на один шаг. Еще на один шаг вы приближаетесь к этой цели. Еще на один шаг. Действиями вашими это приближает вас. Может быть, это даже не видно. Может быть, никто даже не замечает, что вы приближаетесь к этой цели. Но на самом деле, ваши действия, они приближают вас. Но ваше недействие или отсутствие действия, бездействие, оно удаляет вас от вашей цели. Вы понимаете меня или нет? Научите так дисциплинировать себя, так быть решительным, чтобы не надо глобально сразу миллион заработать в этот день. Не. Потихонечку, мелочи делайте. И эти мелочи, если по крупке собрать мелочи, оно может стать горой. Аминь. То есть делайте что-то. Просто будьте фанатом в этом плане. Чтобы я должен что-то делать в этом плане. Я должен предпринимать какой-то шаг. Я должен конкретно что-то делать. Каждый день. Поэтому думайте сейчас, какие у вас цели перед собой. Если вы хотите стать певцой или певицем, который известный, или идите, упражняйтесь каждый день. Идите на репетицию каждый день.
И вы хотите быть спортсменом, который будет успешным, идите упражняйтесь, но идите в спортзал каждый день. То есть что-то надо делать, чтобы, допустим, я имею такое видение, что когда мне будет 70 лет или 80, хочу быть здоровым, хочу быть крепким. Для этого надо, я понял уже, что надо начинать уже сейчас что-то делать к этому времени. Если я хочу быть крепким, потому что разные 80-летние люди есть, разные 60-летние тоже есть, разные есть 70-летние люди. Почему одни выглядят бодрые, а другие выглядят слабые? Очень долгое время я всегда думал, это организм такой. Разные организмы у людей. Неправда. Это зависит от работы. Каждый должен предвидеть на период свою жизнь. Допустим, моя жена мне очень помогла в этом. Она говорит, ты должен уже сейчас питаться так. Она тебя не убьет. Это не вредно. Но ты должен сейчас кушать, чтобы когда ты станешь старый, чтобы эти пищи, потому что пищи наши же, они строят наши организмы. Наши тела питаются от нашей пищи. Поэтому если ты питаешься ненадежные вещи, они не выдерживают, когда старость приходит. Они не строят крепкие у тебя органы, да? И когда если ты питаешься нормально сейчас, они подкрепляют тебя и строят твои органы сильными. И когда ты уже стареешь, уже более надежный будет. Я говорю, ну молодец, умная жена, поэтому надо правильно жениться. И я сразу начал прислушиваться. А мужчины знают, как не просто прислушиваться к женам. Но, в принципе, это полезное дело очень. Но, и я начинаю сейчас, думаю об этом. Когда мне будет 90 лет, я хочу жить до 90 лет, а потом идти к Иисусу. А я не хочу, что толку жить до 90 лет, а потом, и тебе 70 лет, и 20 лет ты уже не можешь ходить. Тебя уже возят туда-сюда. Это не жизнь, это мучение. Если ты не хочешь, чтобы это было мучение, надо уже сейчас что-то делать. Надо уже так смотреть. Что Бог вам, как вы по-разному каждый может себе планировать. То есть надо каждый день что-то делать. Это понятно нам или нет? Каждый день надо что-то делать. Следующее. Если вы ставите перед собой целью, вы принимаете какое-то решение, если вы не хотите, чтобы это отпало, чтобы это забило, чтобы это не исполнилось, если вы очень хотите, чтобы добились этой цели, обязательно надо себя заставлять программу учебы. Вы первое дело, что вы начинаете делать, когда вы говорите, я хочу, допустим, умереть старым, или до старости даже, значит, надо начинать тут же искать знания. То есть, ищите знания. Через знания вы подкрепляете свою решительность. Потому что, когда вы читаете книги, вы приобретаете знания, вы начинаете понимать еще больше, почему я это. То есть, знание это как бензин. Оно вас воодушевляет еще больше идти к этой цели. Если вы хотите, допустим, стать миллионером, если это ваша цель, если вы начнете считать и изучить эту тему, вы начнете понимать, потому что вы начнете обнаруживать такие информации, такие факты, которые вас будут вдохновлять идти вперед и что-то делать. То есть знание, это тоже обновляет ваши решительности и сохраняет коэффициент вашего решения и действия. А как себя побуждать приобретать знания? Потому что просто некоторые скажут, мне не хочется. Во-первых, большинство людей вообще им не хочется читать. Мало кому хочется. Допустим, мы говорили на этой неделе, и одна женщина мне сказала, моему сыну бы слушать эти кассеты. Я говорю, дайте ему, купите ему. Пастор, купите ему-то одно.
Надо же еще, чтобы он слышал. Пускай вы, не дай Бог, чтобы мы с вами страдали от этого. Слишком много знаний не мешает. Тем больше знаний, тем лучше. Чтобы побуждать себя считать, во-первых, надо понять, что я еще недостаточно знаю. Каждый из нас. Нет кто-то, кто уже знает, как следует ему знать. Нет никого из нас, кто бы сказал, я уже все знаю. Но на самом деле, подсознательно, большинство людей считают именно так, что я уже знаю все, что мне надо для жизни. Потому что я закончил университет, докторскую или магистратуру или что-нибудь. Я уже знаю, я уже свое проучил. Это есть обман жизни. На самом деле, никто еще не знает все, что надо ему знать. Особенно мы, верующие, когда мы приходим в церковь, знаете, что мы говорим? Я же уже нашел Библию, я же уже читал Библию. Значит, только Библию я буду читать, мне уже ничего больше не надо. А дело в том, что тебе надо, потому что все остальные знания и книги, это уже прожеванные, как мы говорим, прожеванные знания, это тоже может быть из Библии шли. Но пока ты к этому дойдешь сам, твоим рассуждением, 70 лет уже пройдет. А уже тысячелетия, 2000 лет, люди уже читали Библию, и уже передали, уже прожевывали это, и многие уже развивали, уже поняли это, уже объяснили то, что тебе придется дойти через 100 лет, если ты сам будешь это считать. Зачем велосипед? Это самое изобретать. Поэтому мы читаем книги. И это не обязательно книги по Библии или духовные, а все читаем. Потому что люди уже все, допустим, вы думаете, научные книги, а какое отношение может быть с Библией к этому? Вот Айзек или Исаак Ньютон, который считается отец науки, да, современный, он же все это взял из Библии. А как я могу дойти до этого? Я не дойду никогда. Да, я читал ту же самую Библию. Поэтому нам надо все считать, что есть. То есть побуждение считает то, что что-то есть, что мне надо для жизни, которое я еще не знаю. Всегда есть какое-то знание, которое все нам нужно для жизни, которое пока ты еще к этому не дошел. И каждый день надо быть в поиске. Аминь. Следующее, что можно сделать, чтобы побуждать себя учиться, ну, это еще в этом пункте еще, по поводу знаний, приобретать знания. Располагайте себе так, чтобы для себя, ну, это хорошая философия для себя. Есть большинство людей, они считают так, а он мне не может ничего нового учить, а от него я не могу ничего учить, но принять. Нет у него, ни у кого нету чего мне учить, как бы. Но у вас это зрелый подход, это наоборот сказать, что есть чего мне учиться у каждого человека. Пускай он будет бомж, или бедный, или богатый, или... Ну, неважно кто. Есть что-то, что я всегда могу учиться, но есть чему-то, чего я могу всегда учиться у кого-то. Если у вас будет такой подход, вы всегда будете открыты. Это сделает вас психологически открытым принимать от любого человека. И как это ни странно, друзья, зачастую так бывает, что именно то знание, которое нам больше всего нужно и помогает чаще всего в жизни, мы часто их подловиваем или часто слушаем, получаем не оттуда, откуда мы их ждали. Именно то, что вам и нам всем нужно в жизни, зачастую там, где мы их не ожидаем. Поэтому надо желательно настроить себя так всегда, что я всегда готов у кого угодно учиться, когда угодно учиться и все время учиться. Особенно если вы уже знаете направление вашего решения, вашей деятельности. Допустим, вы хотите стать хорошим врачом или самым лучшим врачом, то это есть определенное направление.
Еще тоже то, что вам поможет. Научитесь исследовать. Учиться. Не просто как чтобы считать или учиться, а исследовать. Если вы хотите стать врачом хорошим, то возьмите это направление медицины, которое вы хотели бы изучать, и начните исследовать именно то узкое направление, которое вы хотите или относительно вашего решения. Если вы приняли решение быть миллионером, зачем вам читать медицинскую книгу? Читайте книги, которые имеют отношение к успешных людей, которые уже зарабатывали, финансовые книги читайте. Если вы хотите стать проповедником, читайте духовные книги. Если вы хотите стать политиком, читайте книги о политиках, или которые имеют отношение к государствостроению. То есть возьмите узкий какую-то тему и доведите себя поставьте себе цель знать мельчайшие детали этого вопроса. Просто поставьте перед собой цель знать все детали, чтобы не будет ни одна деталь в этом вопросе, который мне будет неизвестно. То есть просто изучайте все, что относится к этому тему. Тогда большая вероятность, что вы дойдете до вашей цели, что вы не сбросите на пол дороги. 2 Тимофея, 2 глава, 15 стих. Там написано, Павел пишет Тимофею и говорит, учись, занимайся учением, чтобы ты мог представить себе достойным учеником. И учитель, который не будет стыдно с кем угодно говорить любое время. То есть это потрясающая вещь. Мне это так нравится. Это я своими словами. Давайте вообще посмотрим. 2 Тимофею, 2 глава, 15 стих. Старайся представить себя Богу достойным, делателем неукоризненным, верно преподающим слово истины. А как представить себе вот таким достойным, делателем, неукоризненным, и который будет еще и верно преподавать. Прежде чем преподавать верно и быть неукоризненным, и быть верным, надо хорошо учиться. На английском там написано, что там, где написано «старайся», представь себе, там написано «старайся научиться настолько, чтобы быть неукоризненным и смелым, преподающим слово истины». То есть надо постараться и знать достаточно, чтобы нам не было стыдно говорить с людьми или людей учить. Следующее, что нам поможет. Безусловно, на пути любого решения. Вот вы решили стать, даже если вы решили стать, какой там считается нетрудно, уборщиком даже. Допустим, вы решили стать уборщиком. Это я был в Финляндии недавно. И мы разговаривали с некоторыми людьми. Они говорят, нету работы здесь и так далее. Я говорю, какая вам разница? Если бы я был здесь, я бы пошел уборщиком работать. И тут же есть, и тут объяснение есть. То есть оправдание, почему не могут идти. Они говорят, а тут не берут на работу уборщиков. Я говорю, а чего? Даже уборщиков не берут на работу. Нет, а чего? Потому что надо сначала пойти учиться. Надо учиться еще на уборщика, говорят. И причем не только на полгода или 3 месяца. 2 года надо учиться, чтобы стать уборщиком еще. Как вам это нравится? Вот почему ты куда ни приди, все чисто, все классно, все привлекательно, все интересно. Почему? Потому что они не просто как мы. Нечего делать, пошел убрать, как получилось, как получится. Не. Если хочешь быть уборщиком, надо еще 2 года поступать. То есть, конечно, для людей нерешительных и людей слабовольных, они так и скажут,
О, там не получается, о, там нет, еще учиться надо. О, еще 2 года сели сидеть, а потом мне сейчас надо кушать. Короче, к чему я веду? Я веду к тому, что если вы принимаете решение что-нибудь вообще достигать в жизни, на ваши пути тут же как тут станут препятствия и преграды. Вот. Теперь, что я хочу сказать. Вам надо научиться превращать любые преграды, любые препятствия в позитивную энергию, как это сказать, в вдохновение. Вы должны просто, не важно какие препятствия, не важно какие преграды, смотрите всегда на это, как на очередную ступень вашей цели. Так оно и есть. Не преграды и не препятствия определяют. Вообще-то мы-то думаем, что препятствия и преграды мешают нам. Но на самом деле препятствия и преграды – это ступенька. А что станет, допустим, передо мной стоит, вот, допустим, я иду, да, допустим, здесь нету прохода. А вот вам препятствие передо мной. Стулья стоят. Как мне пройти туда? Стулья стоят. А если я переступлю или стану над этим препятствием, какое мое преимущество, то, что я стал? Кто вам скажет? Нет. Вот. Какие мое преимущества, то, что я стал над этим препятствием? Нет, ты неправильно отвечаешь. Какие мои преимущества, то, что я стал? Вы сказали, что? Скажите быстрее. Хорошо. Хорошо, давайте скажем по одному. Хорошо. Иду к цели. Но молодец. То, что я стал сейчас, вы же видели меня? Вы сейчас видите меня хорошо? Плохо видно. Но то, что я стал я выше поднялся. Всякое препятствие – это то, что позволяет вам подниматься выше. Только оно сразу не видно. Но когда вы сделаете шаг навстречу к этому препятствию, сделайте на него встречу, двигайте вперед, продолжайте двигать к цели. Это препятствие поднимет вас в конце концов. Всякое препятствие – это на самом деле ступенька завуалированная, в закрытом виде, или как это сказать. Это препятствие, но завуалированное препятствие. Ступенька. Это есть завуалированное возвышение для вас. Скрытая ступенька для возвышения. Только вам это не видно. Вы думаете, как же я? Но сделайте шаг вперед на него. То есть надо научиться. У вас должно быть такая психологическая расположение. Может быть, у вас на работе против вас идут ваши начальники или неустройства какие-то, или кто-то вас ругает, или на вас подают на суд и так далее. Спокойно. Не надо подать панику, плакать там, слезы. Или если хочется плакать, поплачьте побыстрее. И тут же берите себя в руки и вспомните. Я должен или должна превратить это препятствие в ступеньку. Я должен идти ему лицом к лицу, я должен идти навстречу ему. И я должен увидеть свою победу над этой ситуацией. Как это препятствие становится ступенькой для моего возвышения. И Бог специально раскладывает подобные препятствия на наши пути к успеху. Специально расставляет. Почему? Потому что Ему нужно усилить нас. Ему нужно подкреплять наши мышцы. Ему нужно воспитывать в нас силу характера. Ему нужно формировать нас как личность и именно формировать нас, чтобы мы стали такими, которые Он хочет нас видеть. А без препятствий, без трудностей определенные мышцы не растут.
мускулы, допустим, да? Если ты не поднимаешь штанги, ты вообще ничего не делаешь. Это будет как мясо там будет, как вот это такие мясо, которые бьют, как это фальш, не знаю. Вот, да, это будет как фальшом будет. То есть ваши все места будет как мясо, такое, как фальш будет. А если вы будете качаться, мышцы появятся из фальша. То есть, и вы сможете уже определенные задачи решать, поднимать и так далее. То есть, запомните это. Нужно, откуда я это взял? Очень, тоже есть в Библии. Это Псалом 83. Это там я нашел этот принцип. Все есть в Библии. 83 в 3 Псалме, 7 стих, так написано: проходя долиною плача. Это потрясающее откровение. Люди проходят долиной плача. А вы знаете, что такое плач? Кто-то умер, родственник умер, но любимый человек потерялся, или развелся, или трагедия, короче. Долина плача. Это то, чего мы с вами не хотим. Сын колется, дочка ушла из дома, но развод, болезнь, то, что слезы. Долина плача. Это трагедия, которой мы все убегаем от слез. Но на самом деле мы даже с вами не представляем, что порой это именно то, что нам надо в данный момент, чтобы сделать нас людьми. По крайней мере, такими, какими мы должны быть. Вот и здесь эти люди, Бог учит нас и говорит, вот люди, и мы должны стать такими, мы должны стать таковыми людьми, которые проходят долиной плача, и в этой долине, в этом плаче, они открывают в ней, в этой долине, открывают что? Источники. Еще в долине плача источники открыть. Как это невозможно? Источники счастья, радости, вдохновения. Источник, ручье. В каждой вашей долине скрывается какой-то источник. Ручьем будет подниматься к вам. В каждом вашем долине. Допустим, вспомните, как вы попали в церковь. Наверное, это тоже было через какие-то долины плача. Вот. И представьте себе, во что превратилась эта плача. Спасение. Источник спасения. Источник вечной жизни. Вообще. Так и смотрите на все препятствия, долины, на все слезы, плачи, которые и обстоятельства, которые стараются, на все преграды, которые вы будете сталкиваться на пути к вашей цели. Никогда не стоит остановиться перед препятствием. Никогда в жизни. Потому что если вы останавливаетесь, вы не поднимаетесь над ним. Если вы не поднимаетесь над ним, оно не служит вашим возвышением или ступенькой. Вы не возвышаетесь над ним. И вы, следовательно, не открываете источники. Потому что, когда вы поднимаетесь на это обстоятельство, вам виднее. Сразу. Вот, допустим, когда я стал на этим препятствием, которое было, я сразу мог всех вас видеть до конца. Сразу виднее становится. Вы находите источники. То, что вы раньше не видели, вы начнете видеть их. Это так препятствие всегда делает. Благодаря какие-то проблемы, ты вообще жил своей жизнью, как хотел, ты замешал то, что ты хотел замешать, а ты даже сам не был в курсе, что еще много чего есть в жизни, чего ты не замешал еще. Который вообще существует, чего ты даже не знал. Но благодаря этим препятствиям, благодаря этим долинам, ты можешь открыть источники. Ты вдруг начинает обнаруживать, что слушай, оказывается, что еще такой сферы жизни есть. Оказывается, еще такое счастье есть в жизни. Оказывается, еще люди такие есть на земле. Оказывается, еще такие люди есть. Ну, такая вообще жизнь есть. Мы находим источники
через наши препятствия, обстоятельства, проблемы и так далее. Поэтому нам никогда нельзя склонить руки или то есть отпустить руки, падать в депрессии и начинать просто какие-то себя как бы терзать из-за этого самого. Нет, надо научиться превратить обстоятельства, препятствия и преграды во что? В источники. Это понятно нам, нет? Если вы это делаете, вы точно добьетесь успеха. Допустим, эти женщины в Финляндии говорили, мы не можем работать. Сколько вы уже здесь живете? 7-й год. Чего нету работы? Даже на уборщика не беру, если бы за эти 2 года, они бы уже пошли учиться, они бы уже проучились, они бы кое-что бы там открыли бы для себя. И помимо того, может быть, пошли бы на эту работу, и Бог бы открыл бы какой-то еще источник, через который они могли бы не просто быть всю жизнь уборщиком, а еще, может быть, Бог всегда использует как связки. Одну ситуацию на другой, чтобы... Это мудрость жизни. И Бог это нам подсказывает и дает. Следующее. Если вы хотите, чтобы уменьшить коэффициент вашего решения и действия, вы хотите быть таким человеком, который принимает решение и доводит его до конца. Принимает решение и никогда не пролонгирует его и не оставляет это на долгий ящик. Вы хотите быть человеком действия, который приводит и приносит свои это самое до конца, решение до конца, заводит до конца, то обязательно вам надо быть человеком посвященным труду. Вы должны быть посвящены труду. Вы должны быть очень работоспособны, не только работоспособны, а заражены на работу. Вы должны толкать себе работать. Вы должны заставлять себя, вы должны быть трудоголиком. Я не знаю ни одного успешного человека, ни в духовном плане, ни в бизнесе, ни в общественном, ни в политике, кто бы не был трудоголиком и бы состоялся как какой-то крупный, успешный человек. Нужно научиться работать, нужно уметь работать. Вы знаете, когда я думал, что я трудолюбящий, работоспособный человек, но когда я поехал в Швецию, на пастору Крису, мы жили там на эти выходные, на эти каникулы, которые, на эти летний лагерь. Может быть, кто-то здесь есть, кто был там в Швеции с нами. Вы были там, да? Вы видели, как они? Ой-ой-ой, боже мой, мама мия. Такое впечатление, что мы вообще здесь даже не в курсе, что такое работа. Вы можете свидетельствовать об этом? Кто бы хотел, вы могли бы рассказать, что вы видели там? Люди так пашут. Подойдите ко мне. В Америке, вы знаете, кто-то сказал, 250 часов больше людей, средний человек работает, чем это на Верховном Совете сказали. 250 часов в году больше работает, чем на Украине. Часов в году. Сколько часов? 250 часов. Люди работают больше. Это год, тот же самый 7 рабочий день. Хотя там люди вроде бы уже богатые, да? Не надо, чего им так работать? Там люди уже богатые, уже состоятельные. Чего им так работать? А мы бедные, это вроде бы мы должны работать больше всего. Нет. Именно потому что труд привело к их богатству. Именно труд и сохраняет богатство для них. Вы понимаете меня, да? Труд. Допустим, Швеция признали Швецию как самой на долю населения, самый богатый на прошлый год. Именно по медицинскому обслуживанию. Это все не случайно. Не правительство дает, а народ.
когда народ сам приучил себе, допустим, мы были в Германии на прошлой неделе, ну, немцы, они работают с понедельника до пятницы, как волки, ну, как это самое, как валы. А потом в субботу, воскресенье вырублены все и гуляют. Но так работают, что даже у них аллергия, когда они видят лентяне, люди, которые плохо работают. Серьезно. Это всегда, это должен быть принцип. Пускай вся страна, то есть мы с вами, как верующие, мы должны иметь положительные результаты, культура. Мы должны воспитывать в себе эту культуру, быть работоспособным. И все вокруг себя гнать, заставлять быть такими. Они скажут, а в стране такое нельзя, все это самое. А вы делаете вид, что вы не слушаете. Потому что если у вас есть перед собой сил, вы должны только так работать. Вы должны гнать все. Если это устраивает, работай. Не устраивает, иди гуляй. Допустим, я помню, когда мы начали только нашу церковь. Каждый выходной, ну, у нас праздники много разных. Каждый праздник или выходной, выходной здесь, в Украине, для меня это трагедия лично. А кто-то радуется, праздник, выходной, мы можем гулять. Для меня это трагедия целая. Потому что, не хватает дней, а тут еще и выбрасывают столько. Особенно, когда, продлевают так, субботу, работают в воскресенье, а потом объединяют. Особенно в районе мая, это вообще. Я говорю, слава Богу, что бизнесменов не так много в нашей стране. А если Украина станет страной, где частный бизнес займет 70% экономики, люди начнут выступать против этого просто. Потому что мы должны приучить всех людей вот так мыслить. Раз. Вот, да. Что вы действительно получили для себя? Для нас поездка это была благословением, действительно. Потому что мы посмотрели, люди, они не только как бы работают, но они и служат. Они работают там сутками. Они даже не считают время, потому что когда мы приехали, мало того, что у них свои семьи, там по 4, по 5 детей, в каждой семье. И они как бы успевают делать все дома, у них дома свое хозяйство, у них большие дома у всех, и там, естественно, какой-то скот. И, в общем, они встают, по-моему, в 5 утра и ложатся часа в 2 ночи, в час, потому что все это время они проводят с нами, они нас кормят, они нас развлекают, во всякие аттракционы были там. Всевозможные, потом всякие туристические походы, поездки на байдарках. Причем бесплатно служат. Да, это все бесплатно. Кроме этого, у них еще своя работа есть. Такое, да. Еще своя работа есть. А потом хозяйство у них дома есть. Частные дома. Еще в каждом доме есть какое-то хозяйство. Либо животные какие-то. Да, обязательно. Во-первых, жили в гостинице. И там у кого дома, домики были, у кого гостиницы. Все чистенько. Это все надо постирать, это все надо убрать, это все надо приготовить. У нас чуть ли не 4 раза в день кормили. Там 2 ресторана. И с собой мы куда-то едем в Данию, например. Нам с собой дают такие пайки, они собирают. Это просто, не знаю, неделю можно есть. И, во-первых, действительно, они служат, потому что они нас приняли как родных. Когда мы уезжали, они все бежали и плакали, и мы плакали из автобусов. Это просто действительно было такое благословение. Я таких людей вообще не видела никогда. Мы так удивились, мы приехали туда, но нас встретили, действительно, как будто нас ждали, как, я не знаю, как президентов каких-то, что ли. И, так, они трудятся, но по ним не видно, они не устают. Они трудятся. И не устают. И как они выглядят, они все до того красивые, просто они поют и танцуют. И мы начали думать между собой, что это потому что мы здесь. Они просто хотели для нас служить нас, просто чтобы нам было хорошо. А потом мы начали спрашивать у них, а как? Они говорили, что именно ваша группа небольшая группа, маленькая группа, поэтому мы отдыхаем при вас.
Да. Да, они с нами все делали, они все показывали. Мы же там ничего не умели. Там на этой байдарках переворачивались все. Я лично уже на самом финише перевернулась. Но все равно вылезли, лето было, жарко было, хорошо. Было интересно и весело. Просто благодарю Бога. И кто еще здесь вот есть в зале? Сейчас вот опять объявляется поездка, миссионерский отдел собирает. Не жалейте, потому что то, что мы там получили, вы ни за какие деньги не купите нигде. И заодно посмотреть мир. И, конечно, учите английский язык, потому что это надо, это да. Спасибо. Ну, в принципе, дополнить тут особо уже нечем. Действительно, мы общались в основном со служителями, которые эта церковь нас принимала, они очень сильно заняты. При этом они еще работают, и действительно у них и хозяйство, и семьи. Но больше всего, наверное, поразило то, что они делают это с радостью. У них постоянно хорошее настроение. Вот наверное, атмосфера радости помогает им вот такую работоспособность проявлять. В общем, действительно, очень хорошая поездка. И многому научились. В том числе вот в плане отношения к работе. Спасибо. Да. Если любой человек, кто хочет достигать успеха, любой сфере жизни, в притче 10 глава 4 стих, надо уметь быть прилежным, просто любить работать и получать от этого кайф. Ленивая рука делает бедным, а рука прилежных что? Обогащает. Следующий пункт, чтобы не терять наши решения, чтобы довести наши дела до конца, особенно как христиане. Примите решение, что все, что вы делаете не ради себя, не ради людей, а для Бога. Написано, тот, кто работает, все, что вы делаете как для Бога, для Господа. Поэтому, когда вы не видите начальника перед собой, вы не видите системы перед собой, вы не видите страну, вы не видите президента, вы не видите пастора, вы не видите премьер-министра, вы видите Бога. Я для Бога служу. Я для Бога делаю, что я делаю. Это для Бога. Это моя ответственность перед Богом. Матфея 6:33. Ищите прежде Царство Божие, и все остальное приложится вам. На работе как для Бога, на служении как для Бога. Это дает тоже дополнительный импульс, толчок. И вы знаете, что Бог видит все, что мы делаем. Кто-то там есть, или кого-то там нет. Кто-то наблюдает, начальник есть рядом, или начальника нет. Мы все равно добросовестно выполняем. Потому что мы для Бога, и Бог все это видит. Это понятно нам или нет? Если мы это сможем так научить себе так работать, и так настроиться, что я для Бога, вы знаете, мы будем делать и будем иметь намного больше результата, чем мы когда-нибудь могли бы ожидать. Понятно нам, нет? Все. Это все пункты, которые я бы хотел вам дать. То есть, чтобы мы с вами были такими решительными людьми, которые доводят дело до конца. Кто-нибудь думает, что это полезно ему будет или нет? Я думаю, мы должны стараться в этом двигаться.